Всем привет! Сегодня мы убирали вот такой участок, вон, сзади меня. И что я хотел сегодня рассказать, что можно ли полить костер в Ирландии вообще, и какие могут быть последствия и так дальше. И сейчас я вам покажу, какой костер сегодня был. Он уже догорает, к сожалению. Я забыл снять его, когда он был в самом рассвете сил. Но сейчас я покажу. Вот что от него осталось. Можно ли полить? Без понятия. Но в нашем случае как бы никаких последствий, к счастью, не было. Никто не приезжал, никаких проблем. Поэтому этим мне страна эта и нравится. Даже если ты проедешь на красный или у тебя нет там чего-то, запаски или чего угодно, то полиция не будет так придираться, как, например, в Германии или даже в той же России, Украине и тому подобное. Здесь намного проще, правда.